Здравствуйте, меня зовут Зиныч Яна. Я ученик 4 класса. Моя проблема в том, что моя кошка ходит по квартире и пачкает полы. Мне нужно, чтобы она не пачкала полы, но когда мы собираемся ее мыть, она царапается и вырывается. Наша проблема в том, что она слышит шум воды и пугается. Нужно сделать так, чтобы она не слышала этого шума, тогда она не будет убегать